Всем большой привет! Сегодня мы пробуем новое пиво, которое продается в КБ. Это надо выговорить, конечно. Нуржинар, скорее всего, бир. Рубрика распаковка. Блять. Казахстан это вообще. Вот такие вот у нас импортозамещения теперь. Пиво очень легкое, без явной горчинки. Чтобы не нажаться в говнище, так сказать, очень быстро, то я думаю, что вы оцените это пиво под какой-нибудь кинчик или там под чипсики. Алкоголь это вредно, не рекомендуем его никому. Не бухайте, ребятки.